Когда в 89-м году Горбачев постановил транслировать первый мест, мест народных депутатов, тогда появились и новые лидеры и новые идеи. политической конкуренции тогдашнее обновление политической элиты все здесь очень разные чувства которые нас объединяет многократно сильнее всех вещей которые нас разделяют Больше добра. Добро победить. И я уверен, что это будет наш год. Так что с Новым годом и чтобы он был действительно новым, а не старым.